Нас ждет первая загадка. Парадокс, который прольет свет на остальную часть нашего исследования в этом лабиринте. Мы ищем ключи, чтобы исследовать, есть ли в европейской средневековой архитектуре утраченная история или утраченная функция, которую общепринятый нарратив с легкостью похоронил. С чего начать такое грандиозное исследование? Хорошей отправной точкой является определение периодов в истории, когда мог произойти переход. То есть потенциальный момент, когда эти строения значительно изменились. Это подразумевает, что нам нужна временная шкала. Нам также необходимо установить определенные рамки. Средневековая архитектура – слишком расплывчатый термин, он переполнен обобщениями. Средневековая архитектура включает в себя укрепления, городские стены, системы туннелей, бытовые постройки и религиозные объекты. Мы собираемся начать с духовных структур – храмов, кафедральных соборов, аббатств, монастырей, церквей и часовен. Например, если соборы имели длительное и скрытое взаимодействие с водой, будь то для производства энергии, оккультных практик или чего-то еще, то это взаимодействие должно было прекратиться в какой-то момент. Должен был наступить переходный момент, когда эти строения стали теми зданиями, которые мы так хорошо знаем сегодня. Для любого, кто знаком с историей европейской средневековой архитектуры, есть три очевидных варианта для определения потенциальной точки перехода. Первой точкой перехода является период, непосредственно следующий за окончанием Средневековья, в 1400-х годах. Мы можем назвать этот период последствием. Второй – рождение эксклюзивного готического стиля в архитектуре. До 1100-х годов каменная кладка большинства средневековых зданий была выполнена в очень сдержанном и скромном стиле. Чрезвычайно красиво. В Европе этот стиль называют романским. В Британии это называют нормандской архитектурой. Для них характерна закругленная арка. Однако в 1100-х годах стал доминировать уникальный готический стиль. Готический стиль в первую очередь определяется эксклюзивным использованием стрельчатых арок, ребристых сводов и контрфорсов, тех полуарок, которые поддерживают структуру. Почему это произошло? Возникновение готического стиля в 1100-х годах – наша вторая точка перехода. Третьей и последней точкой перехода является возрождение готики или викторианская реставрация, набравшая обороты в XIX веке и вылившаяся в повсеместную реставрацию практически всех средневековых строений в Британии. Почти 80% из них, если быть чуть более точным. Конечно, положиться на эту временную шкалу и предполагаемые точки перехода мы можем только в том случае, если мы верим тому, что написано в учебниках истории. Как мы можем быть уверены, что временная шкала верна? Как мы можем определить, что это за строение? Является ли временная шкала сфабрикованной и навязанной этим строением, или на самом деле они рассказывают одну и ту же историю? Что, собственно говоря, рассказывает нам камень? Давайте выясним. Пора разобраться с нашей первой загадкой лабиринта. Корабль Тесея – это парадоксальный мысленный эксперимент, в котором задается вопрос: если все составные части исходного объекта, в данном случае корабля, были заменены, остается ли объект тем же самым объектом? Если бы корабль Тесея стоял в гавани и каждую его часть заменяли бы по очереди, был бы это тогда новый корабль? Когда речь заходит об этих средневековых церковных строениях, этот парадокс особенно актуален. Хотя не все церковные религиозные сооружения имеют крестообразную форму, форму креста, такая форма имеет тенденцию быть наиболее распространенной строительной планировкой. Эта часть крестообразной конструкции называется нефом. Слово «неф» происходит от средневекового латинского «naevem» или «navis». Этимологический корень «navis» означает «корабль».
В своей фантастической книге писатель Кристофер Сомервиль называет британские соборы «небесными кораблями». Все британские средневековые небесные корабли – это по-своему корабль Тесея. Ни для кого не секрет, что средневековые соборы Британии поддерживаются местными масонами. Они постоянно заменяют поврежденные и отслужившие свой срок каменные блоки на этих сооружениях. Через 200 лет такого обслуживания сколько останется от первоначального здания? Остался бы собор все тем же собором, если бы все его стареющие блоки были бы идеально сымитированы и заменены. Со временем это может стать реальностью. Масоны-реставраторы используют тот же оригинальный тип камня. Как только он выветрится и состарится, как мы отличим, что в соборе нового, а что оригинального? Является ли это все еще первоначально построенным зданием, если масоны-реставраторы установили новые формы горгулей и декора? Корабль Тесея. Небесные корабли. И как вы сейчас увидите, все это имеет гораздо более глубокое значение, нежели просто поддержание здания. Нам нужно взглянуть на эти многозначительные замены, если мы хотим выяснить, имеет ли форма собора сама по себе какое-то скрытое прошлое, которое преднамеренно игнорировалось книгами по истории, особенно если это прошлое было связано с водой. Нам нужно найти и исследовать все значимые точки перехода, начиная с первых 3 очевидных вариантов. Почти все великие средневековые церковные здания в Британии представляют собой коллаж из разных периодов времени и стилей. Одно из основных стилистических слияний происходит между романским или нормандским и более поздним готическим стилем. Многие историки не могут прийти к согласию, когда дело доходит до определения даты зарождения архитектуры романского-нормандского стиля. Кто-то относит это к раннему средневековью, кто-то к более позднему периоду. Но что важно, готика здесь стала преобладать в 1100-х годах. Херефордский собор прекрасно иллюстрирует коллаж стилей. Самыми старыми сохранившимися частями Херефорда являются его южный трансепт и центральный неф. Это нормандские части строения. Вот фотография южного трансепта. Эти 2 арки, без сомнения, принадлежат нормандскому стилю. Как видите, эта часть собора однозначно намного старше остальных. Мы также видим готическую арку, что в прямом контрасте с этой округлой аркой. И мы видим, что следы готической арки гораздо менее выветрились. И несмотря на сильное обветшание, здесь можно увидеть ключевой стилистический отпечаток нормандской архитектуры. Если мы войдем в эту часть Херефорда, которая не подвергалась воздействию стихий, то вы сможете в полной мере почувствовать эту терминологию. Огромные и приземистые круглые столбы и закругленные арки со смелыми геометрическими шевронами или зигзагами, напоминающими электрические разряды или цепи. Романский, нормандский стиль по своим характеристикам очень отличается от готического. В нем нет большого количества деталей и декора. Он не использует художественное оформление для передачи религиозных мотивов. Он подчеркивает строгую геометрию. А когда в нем присутствует скульптурная композиция, он выглядит языческим по сравнению с более поздним готическим стилем. И большинство стареющих соборов и аббатств Британии имеют отпечатки этого раннего нормандского стиля, существовавшего до того, как готика стала господствовать в 1100-х годах. В Англии есть 2 типа средневековых соборов. Первый – это те соборы, которые представляют собой некий микс из нормандского и готического стилей. Второй тип – в основном готический стиль соборов. Личфилд изначально был нормандским собором, но в 1195 году его сравняли с землей и заменили готическим зданием, которое мы видим сегодня. Восход готики – наша первая потенциальная точка перехода. Почему произошло это стилистическое изменение? Заслуживает ли это того, чтобы считать эту точку моментом значительных перемен?
И можем ли мы доверять временной шкале, которую они нам предоставляют? Нам нужно проверить закономерность исторической хронологии. Строительство нормандской версии Херефордского собора началось в 1080 году, а готический стиль в строительство добавился в 1226 году. Весь объект построен почти полностью из местного песчаника с красивым, но едва уловимым красным пигментом. Вот это очень простая геологическая карта Британии с акцентом на песчаник и известняк. В Шотландии в основном песчаник и гранит. Затем у нас есть большая полоса известняка, которая проходит по всей Англии. На западе у нас песчаник и сланец. А юго-восток – это в первую очередь мел и кремень. Средневековые масоны были очень умны и эффективны. Камень, который они использовали для строительства этих великолепных сооружений, всегда добывался на месте. И несмотря на множество модификаций собора на протяжении веков, камень обычно добывался из одних и тех же карьеров или мест. Прелесть песчаника в том, что это относительно мягкий камень. И в то же время он очень прочен и устойчив к атмосферным воздействиям, что делает его отличным камнем для строительства. Если Херефорду действительно не менее 900 лет, то камень должен это отражать. И глядя на здание, мы видим коллаж из камня, отображающий различные стадии выветривания. От чрезвычайно обветшалых, где резьба теряет свою резкую четкость, до множества недавно отреставрированных свежих участков. Но это не является доказательством того, что зданию более 900 лет. Это может быть любой возраст. Итак, нам нужно сравнение, и само здание предлагает такую точку контраста. Значительная часть южного трансепта датируется примерно 1080 годом. Однако западный фасад собора является одной из новейших секций, строительство которой было закончено в 1907 году на завершающем этапе викторианской реставрации. Как видите, камень на западном фасаде выглядит гораздо свежее, чем на остальной части строения. И это настоящая каменная кладка. Вы можете увидеть следы инструментов масонов на камне. Экстерьер часовни Богородицы на конце восточной секции, которая также является частью викторианской реставрации Херефорда и завершенной в 1840-х годах, выглядит очень похоже. На этих участках имеются минимальные признаки выветривания, за исключением некоторого обесцвечивания из-за просачивания воды. Если мы сравним эти части реставрации XIX века с Ливерпульским собором, который также построен из песчаника и завершен в 1978 году, мы увидим такое же отсутствие выветривания. Они выглядят очень похоже. Я сделал эти фотографии в 2021 году, что означает, что от 40 до 180 лет недостаточно для демонстрации песчаником существенных изменений. Сейчас нам нужно что-то среднее между этим и этим, для получения более полной картины. Неф Честерского собора, также построенный из песчаника, был завершен примерно в 1490-х годах и, как вы можете видеть, имеет признаки выветривания. И оно не так сильно выделяется, как в самой старой части Херефордского собора. Мы также видим это в церкви Святой Марии в Нантвиче, построенной примерно в конце 1300-х годов. Опять же, здесь нет такого радикального выветривания, как в этой части Херефорда. Вот таким образом мы можем замечать скорость выветривания. Вот так вот выглядит песчаник спустя 180 лет, а потом спустя 500 лет, 640 лет и, наконец, 940 лет спустя. Что ж, да, мы можем сделать вывод, что эти средневековые церковные строения действительно очень старые. И исторический нарратив об их хронологии, вероятно, верен, плюс-минус несколько лет. Мы также можем видеть, что стрельчатые арки выветрились, а это означает, что восход готики действительно произошел очень давно на временной шкале.
Но это не свидетельствует о том, что масоны стали создавать только стрельчатые арки. А что если бы нормандский и готический стили существовали одновременно? Поездка в собор в Питерборо показывает, что в средние века действительно был толчок к реконструкции собора в готическом стиле. И эти стили не сосуществовали в гармонии. Собор в Питерборо построен из известняка. И хотя известняк выветривается не так, как песчаник, вы можете видеть, что масоны модернизировали и перестроили большую часть строения в готическом стиле. Вы можете видеть здесь, где позже была добавлена готическая арка, опустившаяся вниз таким образом, что перекрыла арки в нормандском стиле. Здесь это заметно особенно ярко. Вы можете увидеть оставшийся отпечаток нормандской арки шевронными зигзагами, который был откорректирован и изменен в готическом стиле. Эти следы переделок повсюду на территории Питерборо. И вы можете видеть здесь, насколько выветрились и состарились готические добавки. Кстати, этот ящик здесь, посреди монастыря, старый высохший колодец. И эти выветрившиеся готические вставки свидетельствуют о том, что весьма вероятно, что готический стиль с его стрельчатыми арками действительно возник около или вскоре после 1100-х годов и начал заменять нормандский стиль. Видите, камень не лжет. Проблема в том, что камень не может рассказать свою историю должным образом, потому что доработки, ремонт и переделки от эпохи Средневековья до XIX века мешают ему это сделать. Соборы, небесные корабли, каждый из них – это оригинальный корабль Тесея со своей уникальной историей переделок. Итак, что мы имеем на данный момент? Историческая временная шкала строительства этих зданий выглядит в целом правильно, плюс-минус несколько лет. Мы также можем видеть переход от нормандского к готическому стилю в самих строениях, что подтверждает, что да, где-то около 1100-х годов стал доминировать исключительно готический стиль с заостренными формами. Настолько глобально, что значительная часть ранее существовавших соборов была разрушена и перестроена в этом стиле. Теперь вопрос, почему это произошло? И с этого места исторический нарратив становится для меня несколько неубедительным. Они говорят нам, что развитие готической стрельчатой арки должно было выразить местное и национальное величие и сделать стены собора более обтекаемыми, а окна больше, чтобы впустить больше света в здание. Оба этих объяснения звучат разумно. В конце концов, арка – это прежде всего техническая форма. И это важно понять. Заостренный стиль позволил масонам строить гораздо более крупные сооружения. Стрельчатая арка имеет преимущество перед закругленной аркой из-за ее способности сохранять устойчивость на большой высоте. Арочные контрафорсы позволили сделать стены тоньше, поддерживая стены снаружи, и, следовательно, позволили более крупным и тонким стрельчатым аркам пропускать больше света. Нормандские романские колонны и стены очень толстые, окна всегда вставляются глубоко в стену. Так что в этом есть смысл, верно? Церкви надоело проводить богослужения в плохо освещенных помещениях. И крестовые походы были в самом разгаре в 1100-х годах. Так что пришло время для обновления и смелого утверждения христианского превосходства. И я бы согласился с такой версией, но потом я увидел арку. Арка здесь, в отличие от структурных арок, носит чисто декоративный характер. Это характерный геометрический узор, встречающийся повсюду в романско-нормандской архитектуре. Это часть ее стилистического словаря.
И вы можете видеть прямо здесь, что закругленная и стрельчатая арка неразрывно переплетены друг с другом, как будто они старые партнеры по танцу. И как только я увидел этот пример, я начал замечать во всей нормандской архитектуре использование как закругленных, так и стрельчатых арок, работающих вместе, сообща, украшенных шевронами. Ну и что это значит? Это значит, что масонские здания в эту романско-нормандскую эпоху, безусловно, были отлично знакомы с геометрией стрельчатой арки. И если бы этим строениям постоянно не хватало немного естественного освещения, то, вероятно, решение о стрельчатой арке было бы предложено раньше. Особенно, если некоторые историки правильно относят происхождение этого стиля к VI веку. Если бы это было так, то тогда не было бы смысла продолжать строительство в романском стиле в течение 500 лет, если бы всегда существовала постоянная потребность в большом количестве света, и особенно если масоны были более чем знакомы со стрельчатой арочной геометрией. И едва ли случайно мы находим ту же самую геометрию в англосаксонских иллюстрированных рукописях начала 800-х годов. Кроме того, почему нормандский декоративный стиль, переплетающиеся шипованные узоры и шевроны, довольно быстро исчез с появлением готики? Должен был быть стимул для внезапного перехода к эксклюзивному готическому стилю в конце 1100-х годов. Был ли этот импульс чем-то таким же простым, как свет, или чем-то еще? Кроме того, если вы осмотрите множество средневековых соборов, вы обнаружите закономерность. Многие романские соборы были разрушены и перестроены в готическом стиле, да, но в соборах, которые не были разрушены и полностью заменены, но претерпели готическую модернизацию и сохранили часть своего ранее существовавшего строения в романско-нормандском стиле, эта готическая модернизация всегда находится в определенном месте. Нефы и трансепты обычно всегда сохраняются в нормандском стиле, а конец восточной части, иногда вплоть до хора, модернизировался в готическом стиле. Участки только в нормандско-романском стиле встречаются редко. Почему? Это становится очень таинственным, если принять во внимание утверждение исторического нарратива о том, что романская архитектура была первым самобытным стилем, распространившимся по Европе со времен Римской империи. Некоторые историки утверждают, что романский стиль возник в VI веке, но многие говорят о X веке. Если последнее, то чем заполнено то, что между этими отрезками времени? Это огромное историческое отсутствие. И если романский стиль возник в X веке, то он просуществовал совсем недолго до того времени, пока не взяла верх готика. Почему готика заменила романский стиль? Это то, на что мы пока не можем не только ответить, но и даже выдвинуть гипотезу. Но наша первая точка перехода определенно требует дальнейшего изучения вопроса о том, была ли утрачена прежняя функция или история во время перехода к готике. Вторая точка перехода, на которую нам нужно обратить внимание, это викторианская реставрация, имевшая место в XIX веке. И вы, наверное, думаете, ну и в чем смысл? Очевидно же, что эти строения являются кораблем Тесея, и в 1100-х годах произошли большие изменения. Давайте продолжим с этой зацепкой. Забудь о XIX веке. Какая нам от этого польза? Это на самом деле корабли Тесея, и некоторые из них подвергаются изменениям и доработкам уже почти 1000 лет. Но викторианская реставрация, или в более широком смысле возрождение готики, что произошло 200 лет назад, имеет решающее значение. Этот период предлагает нам так много ключей.
Викторианская реставрация затронула 80% церковных строений Великобритании, особенно средневековых, от реконструкции до сноса и последующего восстановления. Именно в этот период дизайн интерьеров в храмах был изменен, стандартизирован и полностью переписан. Чтобы дать вам представление о том, насколько средневековые здания изменились за этот период, взгляните на собор Сент-Олбанс до реставрации и после. Это прямо как в Херефордском соборе, полная трансформация западного фасада здания. Мы ничего не добьемся, если пристально не изучим этот переходный период. Но пока позвольте мне проиллюстрировать, насколько полезным может быть этот период на конкретном примере, который еще больше усложняет наши исследования и усиливает загадку корабля Тесея. Добро пожаловать в монастырь Леоминстера. Мало того, что это строение совершенно ошеломляет своим сдержанным изяществом, но и на его обширных территориях находятся огромные и великолепные секвойи, что делает посещение этого места совершенно особенным. В Леоминстере мы видим знакомые признаки капитальной перестройки на протяжении веков. Он имеет более старый романско-нормандский неф со множеством интереснейших своеобразных резных фигурок и зигзагообразной геометрии. И у него также есть более поздняя готическая модернизация с двумя дополнительными нефами. Конструкция Леоминстера очень уникальна, в том смысле, что она не имеет привычной крестообразной формы. Это трехнефная конструкция. Первоначально существовавших хора и часовен больше нет, они были разрушены. И именно в монастыре Леоминстера мы встречаем одного из центральных персонажей нашего путешествия, мистера сэра Джорджа Гилберта Скотта. Пока рано говорить, будет ли он злодеем или героем, но Гилберт Скотт возглавил викторианскую реставрацию в Англии и по всему миру. Он отвечал за проектирование и восстановление более 800 сооружений. Теперь я знаю, что вы собираетесь сказать. Не может быть. 800 строений. Один человек. Невозможно. История – это ложь. Я понимаю ваш скептицизм, но все не так просто. И когда мы подробно рассмотрим этот период, вы поймете, почему. В этом человеке и викторианской реставрации в целом скрывается гораздо больше, чем кажется на первый взгляд или описано в Википедии. И это намного темнее и запутаннее, чем вы думаете. Гилберт Скотт получил заказ на восстановление Леоминстерского монастыря в 1862 году. Реставрационные работы в Леоминстере были не такими масштабными по сравнению со многими другими средневековыми памятниками. Большая часть экстерьера осталась практически нетронутой. Основная работа заключалась в восстановлении внутренней части нефа в здании, укреплении его фундамента, сохранении башни, установке новых полов и других поверхностных аспектах, таких как фитинги. Есть много фотографий этих строений, датируемых XIX или XX веком после реставрации. И как демонстрирует Сент-Олбанс, вы можете найти фотографии и до реставрации, хотя они менее распространены. Но вот фотографии, сделанные в процессе реставрации, встречаются очень редко. И почему же? Викторианская реставрация начала идти полным ходом с 1860-х и продолжалась до начала следующего века. Камера была рядом в тот период времени, а значит, должны были быть какие-то снимки процесса происходящих реставраций. Что ж, если вы начнете копаться в архивах, то поймете, что некоторые из них действительно существуют.
А более внимательное изучение реставрации Леоминстера дает нам потенциальную подсказку относительно того, почему архитекторы и те, кто отвечал за реставрацию, не хотели, чтобы на месте работ присутствовали фотографы. И почему изображений процесса реставрации так мало. Как я уже говорил, в Леоминстерском монастыре 3 нефа. Это самый старый нормандский неф. Это южный или центральный неф. А вот и третий, называемый южным пределом. Более поздняя готическая модернизация, но по конструкции больше неф, чем предел. Это фотография 2 южных нефов, их восточной части, сделанная в 1860 году до реставрации. А вот фотография обоих нефов после реставрации, сделанная в 1889 году. Одним из центральных изменений здесь является переделка портеров. Они уже не двухъярусные и не давлеют в пространстве, как мы это видим в 1860 году. На фото 1889 года в нефах теперь великолепный простор. Однако есть еще 2 очень важных изменения. Во-первых, это переделка колонн. Здесь. Как вы можете видеть на кадре до реставрации, эти колонны изначально были круглыми, но были переделаны под более подходящий готический стиль. Можете ли вы заметить второе существенное изменение? Верно. В 1860 году мы видим, что все стены, включая колонны, покрыты белой штукатуркой. В 1889 году, после реставрации, мы видим, что восстановлен камень, лежащий в основе кладки. Теперь, по идее, первой реакцией может быть вопрос о достоверности этих фотографий. Как мы узнаем, что они настоящие, что это не фальшивка? Давайте не будем торопиться, ибо, видите ли, мне очень повезло наткнуться на 2 снимка монастыря в середине процесса реставрации. Это было похоже на поиск зарытого сокровища. Опять же, они хранятся в архивах и публикуются только в определенных книгах. И вы можете видеть на обеих фотографиях в нефах полный бардак. Они сломали бывшие портеры на этом участке. Пол неровный, а круглые колонны все еще на месте. О чем нам это говорит? Это свидетельствует о том, что да, была проделана громадная работа над этими средневековыми строениями в XIX веке. Но это также говорит нам о том, что работа была проведена до того, как началась викторианская реставрация, и Гилберт Скотт приложил руку к проекту. Кто-то оштукатурил эти стены и колонны несколько раньше, чем в XIX веке. И если вы начнете выискивать журналы и корреспонденцию того времени, картина начнет понемногу проясняться. В журнале Archaeologia Cambrensis, который был опубликован в 1853 году, за 9 лет до того, как Гилберт Скотт принял заказ на Леоминстер, мы узнаем от Эдварда Фримена, что грязная побелка Леоминстера менее оскорбительна для глаз, чем скамейки, галерированные, оштукатуренные и аккуратно прилегающие части, которые уничтожили доказательства масонской кладки. За 9 лет до того, как началась реставрация, Фриман подтверждает нам, что каменный интерьер стен Леоминстера действительно был оштукатурен, побелен и наполнен множеством сидячих мест. И, похоже, это было характерно для средневековых памятников в XIX веке. Выступая в 1866 году, архидиакон Херрифорда назвал те стены чумным пятном британских церквей. Это их толстое пальто из бело-коричневой штукатурки. Если вы начнете посещать средневековые памятники, вы можете увидеть много таких надрезов на камне. Я называю их шрамами от гипса. Это преднамеренно сделанные надрезы, обеспечивающие прилипание гипса к камню.
В циркулярном письме реставрационного комитета от 1862 года, прежде чем начались работы над Леоминстером, комитет заявил, что каменная кладка должна быть очищена от толстого слоя побелки, но без удаления древней росписи, которая во многих частях существует под ней. И в анализе реставрации, проведенном Эриком Тернтоном, мы получаем первый дымящийся пистолет, или, иначе говоря, неопровержимое доказательство. Вероятно, Скотт, который упомянул картины в своем отчете, повторил инструкции, которые он дал в Херрифорде за несколько лет до этого, о том, что грязная побелка должна быть удалена химическими средствами. Он также подчеркнул, что если будут найдены какие-либо настенные росписи, они должны быть проверены сначала архитектором. Работа была начата, и, конечно же, настенные росписи были найдены. К сожалению, рабочие начали снимать штукатурку, на которой они были изображены. Когда Скотт услышал об этом, он приказал немедленно прекратить работы и назначил мистера Чика, архитектора из Херрифорда, исполнять обязанности клерка по работам. Он занимал аналогичную должность при мистере Скотте в Херрифордском соборе. Кажется, нет никаких записей об уничтоженных картинах. Вот оно, неопровержимое доказательство, наш дымящийся пистолет. Почему? Давайте-ка все это обсудим. Мы узнаем, что Гилберт Скотт в значительной степени контролировал процесс реставрации. Во время аналогичного проекта реставрации Херрифордского собора Гилберт Скотт издал строгий приказ. Если какие-либо картины будут обнаружены, когда рабочие удалят побелку со стен, работы должны быть немедленно остановлены, и его должны немедленно проинформировать, чтобы он лично мог осмотреть их. И это не все. Когда это случилось в Леоминстере, Скотт позвал партнера, архитектора мистера Чика, по аналогии, как он это сделал в Херрифорде. Я понимаю его строгий контроль над сохранением исторических артефактов. Но почему Скотт и Чик не пригласили историка или археолога? Достаточно ли было их квалификации для оценки картин? И как удобно, не правда ли, что просто так случилось, что рабочие уничтожили картины, несмотря на строгий приказ Гилберта Скотта прекратить работу, если они их найдут? Не потому ли фотографии процесса реставрации – это большая редкость? Ведь, возможно, создание записи о картинах представляло собой определенный риск, и кто знает, что еще, они не хотели, чтобы все это было задокументировано. И здесь интрига становится еще более запутанной. Побелка, которую они удалили с помощью химических средств, была сделана поверх оштукатуренных стен. И вы видите это на средневековых объектах в Британии. Блеклые и частично испорченные картины на оштукатуренных стенах. Но есть и визуальные свидетельства того, что каменная кладка этих строений когда-то была окрашена. Итак, у нас есть траектории росписей, есть окрашивание камня напрямую. Затем в какой-то момент камень стали штукатурить, а потом еще и разрисовывать сверху, а потом впоследствии побелили. И все это происходит на каком-то этапе до XIX века. Какие именно картины защищал Скотт и призвал немедленно прекратить реставрацию? Те, что на штукатурке под побелкой, или потенциальные картины, существовавшие под штукатуркой на самом камне? Что могло быть нарисовано на этих стенах? На фотографиях здесь, сделанных в процессе реставрации, мы видим какой-то узор на потолке. И качество снимков недостаточно хорошее, чтобы оценить, картины ли это или просто структурные повреждения. Но мы видим здесь, до начала реставрации, что потолок был оштукатурен и побелен. И любопытно, почему они заменили круглые колонны здесь, в центральном нефе, на совершенно новые, особенно когда бюджет был скудным, и почему, как объясняет Тертон, вмешались жители Леоминстера, чтобы помочь с финансами. Интересно, что в таких местах, как Ландлоу, мы видим каменные колонны, которые разрисованы напрямую. Могли ли быть на круглых колоннах какие-нибудь интересные изображения? Мы никогда не узнаем. История восстановления Леоминстера также предлагает нам еще одну важную зацепку. В журнале Archaeologia Cambrensis за 1853 год Фриман размышляет о странном уровне земли нормандского нефа, самой старой части здания.
Поверхность Земли, вероятно, была приподнята, говорит он, так же, как и пол внутри, где он скрывает основание колонн. Опять же, Фриман пишет это за 9 лет до того, как Гилберт Скотт появился на сцене. А колонны, о которых он говорит, вот эти. А в Леоминстерской газете от 7 августа 1885 года в отчете о реставрации говорится: нормандский неф находился в чрезвычайно обветшалом состоянии. Пол был неровным, а великолепные колонны были заглублены на 1,5 фута в почву, которая скопилась вокруг них. Почему нормандский неф был заглублен на 1,5 фута так, что основание колонн не было видно? Теперь, прежде чем вы начнете опрометчиво кричать о грязевом катаклизме, помните, что это было только в одной конкретной области здания, в нормандском нефе. И послушайте, что было найдено внизу. Мы начинаем узнавать, что земля поднялась не из-за накопления почвы. Пол имел проблемы из-за устроенных под ним усыпальниц, вероятно, в XVIII веке, так как кроны их сводов были выше первоначального уровня пола. Было разрешено снять кроны этих арок, и весь пол был залит слоем бетона. Затем пол был покрыт энкаустической плиткой красного и черного цветов, сделанной Годвинсом из Лангвардина. Это еще один дымящийся пистолет. Почему? Потому что, во-первых, мы узнаем, что при реставрации подкровельную нормандскую часть здания залили бетоном, и в завершении покрыли это лангвардинской энкаустической плиткой. Эти красные и черные плитки можно найти повсюду в средневековой церковной архитектуре Британии. Они были результатом викторианской реставрации и изготовлены на заводах с использованием форм и портландцемента, который содержит высокую степень минеральной цветовой пигментации. А во-вторых, потому что мы узнаем, что в XVIII веке, в 1700-х годах, в подземных сводах действительно произошли изменения, в результате которых уровень Земли поднялся на 1,5 фута. Мало того, переделки, затрагивающие аркаду арок, установленных под нефом, не учитывали ни сохранность, ни целостность участка. А это означает, что они не были оригинальными для инфраструктуры здания. Леоминстерский монастырь расположен на обширном пространстве. Разумнее было бы расширить участок вокруг места захоронения, чем проводить глобальные конструкторские работы под монастырем. Могло ли что-то другое подтолкнуть их в 1700-х годах к тому, чтобы переделать подземный свод нормандского нефа? 1700-е годы не являются одной из наших очевидных потенциальных точек перехода. Однако, с учетом этой новой информации, данный период теперь становится зацепкой и требует более тщательного изучения. Это также делает загадку корабля Тесея еще более заковыристее. И что очень интересно, если вы посетите многие средневековые строения и станете обращать внимание на полы, вы заметите, что трубопровод, где радиаторы проложены под полом и следуют линиям с прерывистыми решетками, обеспечивают удобный доступ в случае ремонта. И если вы внимательно посмотрите сквозь решетку, вы обнаружите, что значительная часть этих строений имеет инфраструктуру из красного кирпича, а этот красный кирпич не старше 200-300 лет. Вы также иногда можете это увидеть и с внешней стороны здания. Я всегда думал, что подвалы со сводами в таких местах, должно быть, были переделаны во время викторианской реставрации. И многие из них были. Но, как показывает Леоминстер, викторианцы также были сбиты с толку, как и я сегодня, некоторыми переделками, которые произошли до их времени.
Как писал Фриман о Леоминстере в 1858 году, наверное, это уже слишком ожидать отчет о каждой халтуре и шве в здании, которое претерпело столько повреждений и увечий. Примерно такие же мысли посещают и меня, когда я путешествую с сайта на сайт. Викторианцы были так же сбиты с толку, как и мы, небесными кораблями, тем, как они были повреждены, переделаны, модернизированы и экспроприированы. Все это говорит о том, что если и была великая перезагрузка, то это произошло гораздо раньше, чем в XIX веке. И что были поколения до этого, которые унаследовали средневековую архитектуру и надругались над ней. Но и также слишком рано делать выводы относительно того, была ли в XIX веке функция или история, окружавшая эти здания, возможно, утрачена. Викторианская реставрация, как вы только что увидели, полна зацепок и потенциальных ключей. И это требует дальнейшего изучения. И в случае с Леоминстером действительно возникает вопрос, почему строение изначально было в таком плохом состоянии? И почему 80% британских церковных зданий нуждались в реставрации в XIX веке? Что теперь приводит нас к нашей последней потенциальной точке перехода. Эпоха Средневековья или Темные века подошла к концу примерно в XIV веке. Это началось с голода. Потом пришла чума. А затем, как последствие, народные восстания и война. Население мира сократилось более чем в половину, и потребовалось время до 1500-х годов, чтобы европейское население восстановило уровень популяции 1300-х. И именно в течение последовавшего 200-летнего периода, который историки называют Ренессансом, мир изменился навсегда. Великая перезагрузка. Все изменилось. Именно здесь мы находим зияющие дыры упущений, культурные разрывы и резкие изменения. Именно в этот период мы наблюдаем подъем псевдокаменной, псевдомасонской кладки, которая в последующие века будет архитектурно замещать большую часть нашего средневекового наследия. На старофранцузском языке слово «ренессанс» означает «возрождение». Оно происходит от народно-латинского «ренаши», что означает «родиться заново», «воскреснуть», «возродиться», «обновиться». Кто или что снова воскресло? Ренессанс начался в Италии и постепенно распространился по всей Европе. Он достиг Соединенного Королевства в конце XVI века, в 1500-х годах. Вы знаете, что происходило в стране тогда?
Ликвидирование монастырей. Средневековое Соединенное Королевство было тогда опустошено, разрушено. Его старые пути заканчивались. Небесные корабли тогда были разграблены и превращены в руины. Ликвидирование монастырей, наследие короля. Сегодня в Соединенном Королевстве около 188 разрушенных монастырей ожидает своего исследования. До того, как это случилось, на острове было более 800 монастырей. 8 сотен. Куда они все делись? И почему это произошло? Что случилось с нашим средневековым наследием? И почему многие средневековые соборы, которые стоят до сих пор, избежали этого варварства? И по сей день вода все еще течет через многие из этих руин, как это было и несколько веков назад. Этот период, который я называю последствием, имеет первостепенное значение. И нам нужно будет его очень тщательно исследовать, чего мы прямо сейчас не можем сделать. Это наша самая очевидная точка перехода. Но, по иронии судьбы, это представляет наибольшую проблему, потому что монастыри полностью разрушены. И очень много исторических несостыковок в этот временной отрезок. Куча разбитых образов. Вы когда-нибудь видели фотографии Роджера Фентона XIX века? Это поистине потрясающе видеть викторианцев, неторопливо прогуливающихся после полудня среди монастырских руин. Я никогда не видел руины в таком виде. Посмотрите, какие они заросшие. Природа вернула их себе за много-много лет до викторианцев. Плющ высоко вьется по разбитым стенам. Искривленные стволы деревьев прочно укоренились между колоннами. Ветви, полные листьев, в местах, которые, возможно, когда-то были украшены резным камнем. Монастыри не выглядят так сегодня. Их очистили от этого. Хороший день. Большинство также сидит без дела и с тем же безразличием, которое мы видим и здесь 150 лет назад. Но, возможно, время от времени один или два ошеломленных и озадаченных человека, как Эдвард Фриман в Леоминстере и как я сегодня, задают тот же самый старый вопрос: что произошло? В апреле 2019 года один из великих небесных кораблей загорелся и горел несколько часов – Нотр-Дам. В 2019 году исполнилось 666 лет с тех пор, как в 1353 году закончилась Черная смерть. Совпадение? Напоминание? Предзнаменование? Что еще произошло в 2019 году? Останется ли Нотр-Дам тем же самым собором, даже если шпиль восстановит точно так же, как и в оригинале? Корабль Тесея. Годы доработок, переделок, разрушений, реконструкции. Мы сделали первый шаг. Но что за загадка? Нам нужно отделить зерна от плевел и проанализировать все эти временные рамки должным образом, прежде чем мы сможем даже начать размышлять об утраченной функции или истории. И при этом мы не должны забывать о 1700-х годах. Вот мы и добрались до первого перекрестка лабиринта. Мы открыли 3 пути. И... Подождите секунду. Что это там блестит на полу? Кто-то оставил нам ключ. Похоже на плакат из Линкольнского собора. Давайте прочитаем его вместе. В графстве Линкольншир самые большие и, возможно, самые посещаемые церкви называются каскадными. В каждой из каскадных церквей есть информация о не менее гостеприимных церквях потока, что находятся поблизости и приглашают окунуться в их особую атмосферу. В каждой церкви потока вы найдете информацию о близлежащих церквях бассейна, каждая из которых активно принимает посетителей.
Что ж, это интересно. Указывает ли это на то, что небесные корабли когда-то были каким-то образом связаны между собой водной сетью? Или на то, что они взаимодействовали с водой тремя разными способами, в зависимости от их размера и типа? Или, возможно, это просто очередной случайный тупик? Мы разберемся с этим попозже. Вернемся к нашему первому перекрестку. Путь справа – это дорога, связанная с арками, нашей первой точкой перехода. Слева у нас маршрут в викторианскую реставрацию. А центральный вход – это дорога, ведущая прямиком в последствия. Ах, так много потенциальных маршрутов, которые уводят нас все глубже. Я чувствую, что мы начинаем запутываться в таком сложном лабиринте. Ну да ладно. Я хочу, чтобы вы выбрали путь, которым мы пойдем. Но будьте осторожны. Как только мы двинемся вперед, может быть, не так просто вернуться сюда обратно. Сделайте перерыв и подумайте. И дайте мне знать, как только примете решение.